А вот и долгожданная серия с буханкой, в которой мы неплохо так продвинулись. А конкретно замутили очень интересные ступеньки-пороги и соединили электродвигатель с коробкой. Но обо всем по порядку. Друзья, всем привет! Я рад видеть вас на новой серии «Буханка». Очень долго не было серии. Почему? Да потому что сегодняшние реалии вносят свои коррективы, и нам сложно доставать какие-то запчасти, но мы все-таки это смогли. Но теперь немного подробнее. Что же мы смогли сделать и раздобыть на сегодняшний день? Последняя серия с буханкой вышла 8 месяцев назад, и снималась она еще в старой мастерской. Благо, новая мастерская находится совсем рядом. И вот таким несложным способом мы перевозим буханку. Как вы видите, колесная база нашей заготовки чуть шире стандарта, поэтому мы скинули передние колеса для того, чтобы хоть как-то уместить буханку на подкате. На тот момент заезда в мастерскую еще не было, но была высокая рампа. И тут Колиной «Жигули» уже недостаточно. Пришлось заказывать манипулятор. 5 минут работы и буханка в новом доме, а это значит, что можно приступать к работе. Мы достали кит-набор для того, чтобы в нашем проекте «Буханка» выезжали пороги. Как на тачке при открывании двери выезжает порог. Вот и мы хотим также воплотить эту идею в нашем проекте. Итак, наконец пришла к нам коробочка от ребят из БГТ. Они делают очень крутые штуки, тюнинг, занимаются всем, и в том числе делают такие крутые выездные пороги, выезжающие, не суть. И вот такой комплект они отправили нам для того, чтобы мы их встроили в буханочку. Сейчас покажем, как это выглядит. Тут сразу хочу отметить, центр авторестайлинга БГТ не продают такие наборы. Они занимаются тюнингом и устанавливают подобные компоненты на ваши авто. Не пишите им, пожалуйста, с просьбой продать такой комплект. В нашем случае это совместный проект, так как я давно слежу за их каналом, а они посматривают наш контент. Ссылки на их ресурсы оставлю в описании. В общем, тут куча всяких крепежек, я еще не совсем понимаю, что куда, но принцип тут предельно простой. В общем, устанавливается вот такой механизм с приводом под машину, на этот кронштейн крепится сам порог, и когда открывается дверь, поступает сигнал, что дверь открылась, и происходит вот такая штуковина. Вот. Порог выезжает, ты становишься, заходишь в машину, закрываешь дверь, и он обратно прячется. Это полностью готовая система, то есть сразу с блоком управления, со всеми крепежками, разъемами, проводами. То есть это подключается, параллелится сигналом открывания двери. Куча проводов, пока непонятно что куда, но думаю, что обязательно разберемся. Итак, что мы имеем? Мы имеем какие-то кронштейны, мы имеем площадки. Нам придется сейчас это все примерять, все смотреть. Скорее всего, нам это придется все вырезать. Собственно, как Валера предположил, так и получилось. Эти площадки предназначены для монтажа на ряд определенных моделей авто. И, конечно же, наш динозавр в этот список никак не попадает. Именно поэтому мы разбираем то, что ребята так тщательно и аккуратно собирали. Что поделать, такая работа. Дела поважнее. Промежуточный этап. Срезал я с этих кронштейнов все лишние точки опоры. Та универсальность, которая была нам предложена, она нам не подходит, так как у нас техника, на секундочку, будущего, а инженеры-конструкторы о будущем вряд ли заботились, поэтому все лишнее убрали. Нам нужны только лишь эти опоры. Пластины, которые у нас теперь уже имеются, голенькие, скажем так, мы их крепим сюда, а непосредственно эти пластины будут крепиться вот здесь. Это будет правая сторона у нас, для того, чтобы моторчик был подальше от колеса, то есть это у нас перед машиной. Вторая часть привода будет с левой стороны. Лифтов здесь абсолютно нету на всех этих шарнирах. Я думаю, что будет все у нас в порядке. Забегая вперед, скажу, что и тут Валера не ошибся. У нас действительно получилось все в порядке. Первым делом крепим макет будущей облицовки, так как именно в нее и будет прятаться порог. То есть он будет практически незаметен, а после открывания двери выезжает удобная ступенька. После того, как мы определились с местом расположения, крепим механизм к площадке. Затем для удобства кладем ее на домкрат, позиционируем и прихватываем сваркой.
Наконец, долгожданный первый тест. Накидываем провода на аккумулятор, и уже наглядно видно, как это работает. Мы проверили расположение, угол и вынос площадки. Нас все устроило, значит можно двигаться дальше. Параллельно этой площадке в другом углу варивается аналогичная, на которую будет крепиться механизм, для того, чтобы длинная ступенька четко и жестко фиксировалась и работала. Следующим этапом нам надо связать между собой две площадки при помощи цельной жесткой ступеньки. Понятное дело, что стандартный крепеж нам не подходит. Делая максимально простую и ровную поверхность. Так будет намного проще придумать жесткое крепление. На данном этапе нам необходимо было понять, сработает ли вообще задумка на такой длине и при всех изменениях заводского исполнения. И перед тем, как делать серьезную конструкцию, крепим на площадку металлический уголок. Снова накидываем провода и, о чудо, все сработало. Осталось немного подрегулировать вынос и можно смело все обваривать, поскольку две площадки идеально параллельны и механизм работает отлично. Тут мы не жалели сварки и металла, поскольку жесткость в этом случае очень важна. После того, как все проварено и зачищено, обезжириваем и красим эти площадки. А дальше вместо узкого металлического уголка необходимо сделать широкую жесткую ступеньку. В итоге на это ушло чуть меньше 4 валера-часов. И пока вы за этим наблюдаете, пару слов о том, как обстоят дела с проектом. Прошло уже 8 месяцев с момента выхода прошлой серии, и ровно столько же, как отключена монетизация на YouTube. К сожалению, это не совпадение. Благо, существуют такие площадки, как Ko-fi, и в современных реалиях это крутой, полезный и необходимый инструмент. Итак, в 2 словах на собственном примере, что это и как работает. Если говорить правильными умными словами, то это краудлендинговая платформа для инвестиций в будущее креативных индустрий. А говоря по-простому, вы инвестируете в проект. Мы снимаем новые выпуски, зарабатываем на этом, а ваши инвестиции возвращаются вам с процентом. Именно так мы и собрали средства для нашего проекта под названием «Хутор будущего в лесу». Думаю, многие смотрели первую серию, и уже скоро выйдет 2-й эпизод. В итоге вы поддерживаете автора, получаете крутой контент и зарабатываете вместе с нами на его создании. Конкретно наш раунд финансирования уже закрыт. Мы очень быстро собрали необходимую сумму. Большое вам спасибо за поддержку. Но на площадке еще много крутых проектов, в которые можно вложиться. Хочу отметить, что процент дохода 15-25% годовых. Не такой большой, как обещают сомнительные организации. Но основное отличие Ko-fi от многообещающих платформ, так это то, что тут средства реально возвращаются, причем с прибылью. Я знаю, что нас смотрит много талантливых и крутых авторов. Так вот, Ko-fi работает в обе стороны. То есть вы как автор можете разместить свою заявку и привлечь инвестиции. Все предельно просто. А если возникнут вопросы, команда Ko-fi поможет во всем разобраться. К слову, на этой площадке реализовывали свои проекты Павел Воля, Зиверт, Ян Дилан, Данте и многие другие. Оставляю ссылку в описании ролика, там вы сможете подробно все изучить и ознакомиться с площадкой. А мы продолжаем. К этому времени Валера сварил финальный вариант ступеньки, и на свежеоткрашенные площадки крепим механизм. Накидываем ступеньку и оцениваем промежуточный результат. Промежуточный результат нашей ступеньки, вот так вот она сейчас выглядит. Довольно-таки я считаю, что неплохо получилось. Но, ребята, команда лихого топора не было команды лихого топора, если бы не одно но. На самом деле я сильно переживал, что это слишком простое задание для Валеры, и ему будет скучно стоять на месте, не развиваясь. Не, слишком быстро. Пришел, значит, гуру креативной мысли, тоже Сашка, Санек, Александр, и сказал: Валерчик, все, конечно, хорошо, но нет. Но нет, это значит, что надо все это переработать. Что он хочет? Он хочет, чтобы эта ступенька у нас красиво моргала, выезжала, а из нее еще выезжала и вторая ступенька. То бишь, одной ступеньки ему мало, он любит издеваться над людьми. Поэтому отсюда будет, с одной ступеньки выезжает еще одна ступенька. Креативу нашего Александра нет предела, поэтому будем стараться как-то дальше из этой ситуации выходить.
Ну а пока Валера выходит из этой ситуации, расскажу чуть больше о данном механизме. Такие пороги устанавливает мастерская БГТ. И при классическом использовании это выглядит вот так. Ребята могут установить такие пороги на абсолютно любое авто. Поскольку пороги разработаны под штатное отверстие, установка производится без сверления кузова и на заводскую гарантию не влияет. Это действительно очень надежный, крепкий и удобный механизм, причем рассчитанный на наш климат и выдерживает нагрузку до 250 кг. Именно поэтому БГТ Workshop дает гарантию на срок владения автомобилем. Представьте, то есть вечную, если вы не собираетесь его переоформлять. Вот так вот выглядит наша готовая подножка. Значит, какие работы были проведены? Была изготовлена первая подножка, но, как мы помним, Александр сказал, что Валерик, все это хреня, нам одной подножки мало, давай делать две. Хорошо, делаем две. Сделали две подножки. Благо, кит-набор, тот, который у нас есть для выдвижных подножек, у нас предполагает собой установки двух подножек на автомобиле, поэтому мы их две и внедрили на одну сторону. Соответственно, что касательно нашего набора. Вся электронная система запитывается от бортовой сети автомобиля. В данной ситуации у нас аккумулятор. Значит, дальше. У нас есть два блока. Один из них, который запитывает моторчики, но сигнал получает он от другого блока, который запитывается тоже непосредственно от бортовой сети и получает сигнал от кнопки. Кнопку мы реализовываем в виде сенсора. Будет подавать сигнал на блок и открывать нашу ступеньку. Значит, подключаем мы наш аккумулятор. Сейчас загружается наш блок управления. И примерно вот так вот оно на данном этапе выглядит. В дальнейшее действие мы хотим все это красиво подсветить. Будет она загораться, подсвечиваться, моргать. В общем, будет фейерверк чуть ли не выходить с нее. Ну а дальше этим всем делом будет заниматься, не побоюсь этого слова, гуру науки о контактах Алексей. Андрюха, опять звонят. Уже заканчиваю. Приступаем к ламинации карбонов наших заготовок под пороги. Нам необходимо нанести хорошую риску для того, чтобы углеволокно хорошо приклеилось и было отличная адгезия. В данном случае мы будем шкурить 80-й наждачкой. Вышкурили поверхность и все почти готово для приклейки углеволокна, но нужно учесть тот факт, что между плетением волокна имеются огромные прострелы. Чтобы это нам не испортило картину, нам нужно закрасить вот эту вот поверхность, за которую мы будем клеить. Чтобы, когда у нас включится подсветка, которая будет, не пробивала вот такая вот некрасивая картина. Всегда, когда ламинируют карбоном, основа должна быть черная. И второй момент. По торцу у нас будет крепиться адресная светодиодная лента, и поэтому торец нам ни в коем случае нельзя закрасить, чтобы он оставался прозрачным. Поэтому торец заклеиваем и просто баллончиком черной краской красим поверхность. Или не баллончиком.
Андрюха, телефон опять! Люблю вас, хейтеры. При раскройке материала нужно быть максимально внимательным. Лучше работать в каких-то мягких резиновых перчатках, дабы не сделать затяжек на ткани, так как ткань ничем не скреплена и ее плетение очень нежное. То есть сделать можно затяжку, повредить рисунок побежит, и тогда уже будет некрасиво. Так что максимально аккуратно раскручиваем и скручиваем рулон. Для раскроя очень удобно использовать малярную ленту. Она скрепляет, склеивает волокна, предотвращает затяжки, и по ней очень удобно резать. Теперь по малярной ленте по центру режем. Все эти кусочки, которые я вам показывал, они не разваливаются только потому, что они пропитаны клеем. Клея нужно совсем минимальное количество, чтобы он не помешал нашей нормальной ламинации, пропитке смолой углеволокна. Пропитаем в легкую его клеем. Так, пропитывали мы обратную сторону карбона, которая будет приклеиваться к нашей заготовке, чтобы клей никак не повлиял на внешний вид. Наносим смолу тонким слоем и растягиваем шпателем. Как вы поняли, карбон мы кладем на тоненький слой смолы. Смола была налита на черную краску, которой мы покрасили прозрачное оргстекло. Тут важна именно такая последовательность. Совсем скоро вы поймете для чего. Следующим этапом нам надо равномерно пропитать углеволокно по всему периметру, но максимально аккуратно, поскольку ткань очень капризная, и тут легко можно наделать затяжек, испортив картинку. А так как в нашем случае это исключительно декор, то затяжки нам не нужны. На следующий день смола высохла, и можно срезать все лишнее, что вы видите на экране. Следующим этапом делаем символический бортик из скотча по всему периметру. Делается это для того, чтобы заламинировать карбон тоненьким слоем смолы. Пока Андрей этим занимался, мы нарисовали вот такой дизайн накладок. Что-то в стиле киберпанка. Думаю, это круто впишется в дизайн машины из будущего. Спустя пару дней, когда смола высохла, переносим рисунок непосредственно на наши полукарбоновые накладки. Делаем это при помощи ЧПУ. На данном этапе было очень важно задать необходимую глубину гравировки, иначе задуманного эффекта не получить. Какая тут идея? В торец оргстекла будет крепиться светодиодная лента. Прозрачное оргстекло ламинировано светонепробиваемым карбоном. В итоге светиться будет только то, что мы выгравировали. Но понятное дело, что оставить гравировку так – это не вариант. Поэтому заполняем всю выборку слегка подкрашенной смолой. При высыхании она дает небольшую усадку, поэтому мы залили смолу с хорошим запасом. И для того, чтобы не сошлифовывать этот запас несколько дней, мы скалибровываем его, конечно же после того, как смола высохла. И я вам скажу, что лень — это действительно двигатель прогресса. В итоге калибровка заняла несколько минут, а на шлифовку ушло бы как минимум полдня, да и мы бы все равно не получили такой результат, а именно идеально ровную поверхность. Теперь ее остается только подготовить к покраске, вернее к лаку, и накинуть на порог. Этим занялся Андрей. В итоге мы решили использовать матовый лак, поскольку это практично, просто, да и в целом я не особо люблю глянец. Но пока лак сохнет, переходим к техничке. Итак, немного предыстории. В предыдущей серии я связался с Димой из канала DP Labs.
Алло, Дим, привет. Здорово. Слушай, нам тут помощь нужна по электричке для буханки. Что говоришь? По буханке-то? Да можем помочь, что-нибудь придумаем. Как вы поняли, он согласился нам помочь, поскольку в электромобилях мы разбираемся слабо, а для их команды это обычное дело. В общем, как Дима сказал, так и сделал. И в итоге отправил нам первую партию запчастей. Договорились о том, что мы сперва установим двигатель, а уже потом они приедут и помогут нам с подключением. Собственно, именно этим и занялся Коля. А точнее, все это время он разбирал коробку, которая пришла к нам вместе с электродвигателем. Итак, пришло время рассказать о технической составляющей нашей буханки, а именно о том, что будет приводить ее в движение. Так, стоп. Дело в том, что Коля занимается реставрацией и продажей интересных дисков. Так что, если у вас валяются без дела такие варианты, пишите ему в инсту или телеграм. Ссылки будут в описании. В качестве мотора был выбран мотор от Nissan Leaf. Выбран он был потому, что конструкция изучена, мотор популярный, все его проблемы, все его и решения этих проблем все известны. Передаваться крутящий момент на заднюю ось будет посредством автоматической коробки от Mercedes. Выбор на эту коробку пал, потому что эта коробка у нас есть. Нам ее подарил наш подписчик Женя, за что ему огромное спасибо. Он нам еще не только коробку подарил, еще много всяких штук, о которых мы дальше расскажем. Соединяться электромотор и автоматическая коробка будут посредством переходной пластины, которую мы отрисовали, спроектировали и отдали на изготовление на завод. С завода мы получили набор вот таких запчастей. Вот это фланец автоматической коробки передач. Он будет устанавливаться вот так. Это фланец электромотора. Он будет устанавливаться сюда. Соединяться два фланца между собой будет посредством вот такой переходной пластины, потому что толщина самой переходной плиты очень большая, и набирать ее железом было бы совсем нецелесообразно. Само физическое соединение электромотора и коробки передач будет происходить за счет вот такого вот переходника. Он был изготовлен из ответной части вала электромотора, который мы достали из редуктора Leaf. Из родного редуктора Leaf он был доработан и изготовлен. Шлицевая часть устанавливается там, где она и была, это все по заводу. А вот этот приваренный фланец опирается вот сюда. И все это центруется, все везде посадки, все соблюдено. Подписчики телеграм-канала давно видели инсайт по поводу мотора и коробки. И в комментариях возник небольшой дискуссия о том, что коробка не выдержит электромотор и о том, что коробка нам в принципе не нужна. Это чуть-чуть не так. Во-первых, она выдержит, потому что она взята от 3.2 DCI мотора Mercedes, у которого по заводу в районе 194 лошадиных сил и 470 ньютонометров крутящего момента, в то время как у мотора от Nissan Leaf порядка 120 лошадиных сил и 280 ньютонов крутящего момента, поэтому коробка у нас с запасом. Второй момент, что коробка нам не нужна. Это тоже может претендовать на правду, но другого решения, как не колхозно и с минимальными затратами передать крутящий момент на заднюю ось, где у нас стоит мост, мы не придумали. Это самое адекватное решение — передавать по классической компоновке через коробку передач и кардан. Переделывать задний мост на независимую подвеску нецелесообразно. Не стоит забывать, что у нас не легковой автомобиль. У нас не маленький микроавтобус с мостом, с рессорами. Это самая простая конструкция, которая имеет право на существование. Предложенные варианты интересны, но либо слишком дорогие, либо слишком сложны в эксплуатации и использовании. Кстати, те, кто подписан на наш телеграм-канал, уже давно видели подрамник для этой конструкции, да и кучу другой интересной и уникальной информации. Так что, если вам интересна жизнь мастерской, обязательно подписывайтесь на наш ТГ-канал. Да и чего тут греха таить. Мы пытаемся его монетизировать, чтобы хоть как-то покрывать расходы на проекты. И ваша подписка реально поможет нам с приобретением расходников для проектов. Ссылка в описании. Спасибо. По чаю я тебе подогрею.
Перед тем, как накидывать накладки на пороги, вклеиваем светодиодную адресную ленту в алюминиевый профиль. Лента будет управляться Arduino. И тут возможны самые разные режимы и функции. На данный момент мы обошлись минимальным набором, но нам очень интересно послушать вас. Как можно запрограммить такую подсветку? Мы накинули по-быстрому 2 эти накладки для того, чтобы просто визуально показать вам, как это будет выглядеть. Мы их не крепим окончательно, просто накинули для того, чтобы в ближайшее время снять, потому что будем работать с кузовом, с накладкой, и все это в итоге заляпается, убьется и совсем потеряет товарный вид. Поэтому накинули, показали вам, сняли и дальше продолжаем работать. В итоге мы еще немножко поэкспериментировали. Леша встроил какой-то хитрый датчик, который должен реагировать на бит, и в теории эта светомузыка должна совпадать там с басами, с битами. Также она реагирует на стук ногой, выглядит это примерно так. Не знаю, зачем нам эта функция в пороге, но выглядит прикольно. Напомню, что с порогами нам здорово помогли ребята из BGT Workshop. Ссылки на их каналы оставлю в описании. Обязательно подписывайтесь и передавайте привет от нас. Тогда мы точно внедрим еще какие-нибудь совместные ништяки в буханку. Спасибо за просмотр и добра от топора. Сработало, блядь! Никто не верит.